сядут заседатели, как говорили в хорошем фильме. Поэтому все стояло на месте. Все было зарыто, закопано. Никому не давался доступ к определенным там материалам. Все стояло на месте. Сейчас начинает все двигаться потихоньку. Ну, первый год, даже года еще. В день, когда вы Владимира Зеленского избрали президентом, ты помнишь свои ощущения? Вот что чумазый? Где ты лазил? Боже мой. Чипа. Я чувствовал гордость за свою страну и за свою город. Бумагу он поел у меня. Я понимал, что это бумага, это моя бумага. Вот это куда эти полоски? Чью ты машину мыл? Чип. Критика псевдознаек, скажем, бумажки. По политике, в шоу-бизнесе, в семейной. Чипун. Чип. Спишь? В личной жизни. Не копали везде. Да. И копают до сих пор. Те лапы. Те ноги, лапы. Сидели на диване, просто писали гадости. Нечем заняться? Бог тоже создал, да. Пузяк у тебя почухать пузика. Это было счастье. Это было счастье. Это было счастье, да. Это да. Блин, что у тебя там? Не помню. Куски какие-то. Меха, веточек. Что там, яйца? Оба. Хвост. Хвост такой мелкий ты. Тащишься, блин. Чипон. Тащишься хвостом может. Тин-тин-тин. Душно, да. Полежал. На улице повалялся в кустах. Не то. Какие-то мошки мешают там. Блин. Зашел домой. У него там домик. Ну как домик, из-под этих. Упаковка из-под яблок или ананас какие-то, блин. Залез там неудобно, блин, не то, дышать нечем. Он полез, блин, на подоконника там, блин. Всякие дыни лежат, блин, кавуны. Улегся, блин. Или заметил, думал, кусок какой-то ветоши валяется. Я запустил сюда в комнату. Тут ему более-менее его. Вот у меня накладная лежала бумажка, у нее уже компостировал, классом. Чего, да, вот бумажка это, Чипа, да, бумажка, улыбайся. О, у тебя глазик опять стал желтым. Блин, то у тебя зеленый, то, блин, синий оттенок. Это да, это я шелестю. Это что? Все. Что? Слышали это? Дай мне понюхать. На, тебе гадость. Сложишь, потом туда в тазик выкинешь. Чип. Все, вот умывай. Я не знаю, что ты с этим лапой. Тебя купать надо уже сейчас сегодня, блин. Сколько мы неделю, блин, мы в ванной не купали тебя. Блох нету, отлично, но, блин. Вот это мазута. Ты же не лазишь. Сейчас покажу, да, вот спина у него. Ну, видно. Хочет пусти когти, блин, больно же. Вот это лапы. Ну, лапы, понятно, на земле. Запачкался. В пылюте. А вот спина, блин, она вся. И холка вот эта. Шея, блин, в мазуте. Машины, блин, пошел мыть. Машиномойщик. Все, давай, маши лапкой. Языком маши. Чем хочешь, маши. Появились люди, которых я не Давай, маши. По 20, да. И сразу резко